Сделали. Ну и сейчас вот сюда поставим. Сюда. Вот здесь мы тоже немножко поцарапаем. Чуть-чуть. Вот мы ее сюда ставим. Прижимаем пальчиком. Сделаем, как у петушка, красивенько вот так. Видите? Разгладим везде. Вокруг. Чтобы все у нас было действительно эстетично. Игрушка после обжига должна быть приятная на ощупь. Угу. Гладенькая. Ведь когда оно обжжено, оно твердое. И, естественно, что-то где-то будет выступать, выступающий край будет царапать руки. Но это же некрасиво, это не нужно. Ну, а теперь самое главное. Крылышки, печать. Ну, делаем печать. Здесь не обязательно застегать там какую-то... Мы же делаем игрушку. Мы стилизуем эту игрушку. Сделали лапки. Ну, теперь мы можем сделать крылышки. Вот. Я хочу сделать, налепить эти крылышки. Можно поднять вот так красиво этот хвостик. Делаем крылышки. Для крылышек петушок у меня побольше, у детей поменьше. Вот одна бусина. Вот вторая. Ну, теперь делаем каплю. И придавить. Мы сделали вот у нас форма листика получилась. Да? Что-то такое. Ставим следующее наше крылышко. Вот это. Вот так. Тоже делаем печать на крылышке. Можно сделать красивенько еще вот здесь какую-нибудь печать. Что-то такое придумать. Дети страшно обожают этими штучками все это давить. И у нас еще вот такая, так они еще вот такое делают. Вот так вот. Раз, видите, звездочка. У -у -у. Два звездочка. Три звездочка. То есть им безумно нравится все эти печати делать. Если мы лепим барышень, так они на этих барышнях, да, Маш, на юбках столько вот этих розочек понаставят. Смешные. Ну и, конечно, сделаем тогда уже здесь. Раз уж пошла такая пляска. И тут раз, два, подставляем пальчик. Если будем давить, mm -hmm. согнется. Пальчик подставляем. Все. И смотрите, какой у нас красавец. Ну, ну вот. А теперь Итак. остается, конечно, сделать обязательно... Отверстие где-нибудь. Почему мы его делаем? Дело в том, что даже когда будет обжигаться, а внутри есть полость, пустота. При обжиге там будет скапливаться влага, несмотря на то, что вот игрушка высохла, кажется сухая, но при обжиге там все равно лишняя влага будет выходить. Куда она будет выходить? Она будет внутрь выходить. Если дырочки нет, то естественно эту полость разорвет. Вот. Это очень опасно. Поэтому мы делаем вот так вот. Делаем обязательно отверстие. Все, вот у нас такой замечательный петушок. Але в моєму випадку казати про фантазію ще зарано в мене навіть півник із першої спроби вийшов не дуже красивий. Та навіщо ж засмучуватися, коли можна спробувати ще раз? І ось після другої спроби я вже змогла помилуватися симпатичним півником, якого не соромно і іншим показати. Щоправда, за цей час Марія та Віка зліпили цілу колекцію півників та козликів. Це ще раз підтверджує, що талановитим можна стати в будь-якому віці. Руки чесались, хотілося зробити щось нове, щось красиве. на на полках багато очні Я смотрела и удивлялась, что это делали все дети, и то, и то, что я тоже так могу сделать. Я уже заканчиваю третий год, скоро уже четвертый начинается. Я занимаюсь здесь, потому что лепить из глины так интересно, как песню петь. Это так интересно, что я даже не могу перевести свое выражение. Мария может похвастаться двома своими персональными выставками. Адже ее работы несправдь уникальны. И в своем мозговом центре в девчонке каждый раз народжується идея для чергового панно. Придумывать свои песни, это, конечно, очень сложно. А готовые песни петь, это уже неинтересно. А здесь я могу сделать что-то свое, что-то из своей головы, своей фантазии. Ось такі нестандартні думки народжуються в цих обдарованих дітей. Дівчата настільки люблять глину та свій колектив, що навіть їх найзаповітніші мрії пов'язані саме із творчістю та рідним гуртком. Тогда, даже когда меня уже здесь не Недаремно будинок називають творчим, адже в його стінах усюди дива та цікавинки. Так і в гуртку бусинка симпатичні дівчата займаються дуже цікавою справою плетіннями з бісеру. З цими дівчатами хотілося б познайомитися ближче. Адже мені із самого дитинства подобалися різні іграшки та прикраси з бісеру. Та завжди було цікаво, як же їх виробляють. Рюбенок, звісно, должен хотя бы считать до 10, тому що робота требует щита. Бусинка маленька. одна она ни к чему не приведет. Надо, чтобы ей было сначала пара, потом трио. И так из каждой по одной, по одной добавляя, создаются с маленьких работ, от работ на проволоке мы начинаем работать, потом переходим на изготовление браслетов, украшений, потом потихонечку осваиваем вышивку. Ну и самое сложное, конечно, это ручное качество, ну и станочное, как уже пик Такі заняття допоможуть розвинути твою увагу та спритність рук, зосереджуватися та розуміти всю цінність маленьких та, здавалось би, незначних деталей. А ще вони зможуть подарувати тобі незабутні відчуття перемоги, яке ти пізнаєш під час цілої низки конкурсів та виставок. Там то можна і себе показати, і на інших подивитись Це мій гірдан, український на народний украшення. Он и в воскресенье занял первое место по Донецкой области. Буду дальше открывать для себя новые дороги. Вышивать <сёк> иконы там, планирую. Уже через годик или два. Украшения делать еще больше. Планы есть, чтобы я стал лучше заниматься бисером. І щоб дуже много грамот получала, дипломов, щоб вигравала на конкурсах, і щоб стала відомою півіце. Мене вразило також те, що за словами вчителя, у гуртку бусинка займаються і хлопчики, найулюбленішим заняттям, яких є плетіння з бісеру кораблів, ракет та автоматів за власними малюнками. А дівчата самі плетуть собі яскраві прикраси та роблять оригінальні подарунки друзям. Вони розповіли, чого ж бажають вихованці гуртка. Саме з'явне моє желання, щоб ми завжди все були добрими і успішними, щоб у мене було все хорошо, щоб у мене була сім'я дуже хороші друзі. Та насправді не так важливо, у якому саме гуртку ти проводиш свій вільний час, адже найголовніше, що ти всебічно себе розвиваєш. Це нам підтвердив і досвідчений психолог, який, як ніхто, знає, навіщо ж тобі потрібно чимось себе займати почему нужно ходить во внешкольное образование, в внешкольное учреждение, потому что здесь ребенок свободен в своем выборе прежде всего. Здесь нет четкой оценки его деятельности. Мы не ставим здесь ни четверок, ни пятерок, в отличие как от как в школе. Здесь ребенку предоставляется возможность самовыражаться в плане там, побед каких-то, да, на каких-то городских, областных конкурсах, всеукраинских конкурсах. Здесь есть возможность стать Ну, скажімо так, одареним ребенком, да? як ми всі знаємо, що у нас в кожному районі і в місті є банк одареності. Пам'ятай, що всі ті знання, вміння, навички та таланти, яким ти навчишся з маличку, завжди стануть у нагоді у дорослому житті. Допоможуть тобі у виборі життєвого шляху та зроблять тебе комунікабельним співрозмовником. Отже, вибір за тобою. Програма Сонячне коло чекає на нові таланти. Заяви про себе і ти. А нам час прощатися,